Мое любимое место в Бресте – улица Гоголя. Мне нравится проводить там время вечером. Особенно красивое место – аллея фонарей. Мое любимое место в нашем родном городе – парк 1 мая. Там мы часто гуляли в детстве с родителями, катались на каруселях, ели сладкую вату. Мое любимое место в городе Бресте – это Брестская крепость. Так повелось, что с детства мы ходили с семьей на 9 мая. Под потрясающий праздник отмечали вместе с семьей. Люблю гулять по набережной Франциска Скорины. Очень спокойное, тихое место. Люблю гулять с семьей, кормить птиц, кушать мороженое на лавочке. Мое любимое место в городе – это Грибной канал. Люблю прогуляться в тихой и спокойной атмосфере. Мое любимое место в городе Бресте – это район Восток, спорткомплекс Виктория. Любимое место – любимая работа. Мое любимое место в Бресте – это Заречный район Ковалева. Там моя школа, мой дом, мои друзья. Люблю всегда возвращаться туда, там тихо и спокойно. Мое любимое место в Бресте – это район железнодорожного вокзала. Оно у меня связано с дорогой. В детстве я всегда любил путешествовать. Любимое место в Бресте – 5-й форт, его окрестности. Часто приезжали туда с семьей и друзьями, гуляли и классно проводили время. Со святом! Город над Бугом! Эй!